Здравствуйте. Как-то в прекрасные осенние деньки закрыли нас на карантин. И делать было нечего, и решили построить камин. Напилили брусков 30 на 30 и 50 на 60. Из брусков 30 на 30 начал собирать каркас. А для чего нужны бруски 50 на 60, вы узнаете чуть попозже. Что, все? Все. Пошире надо поставить. Ага. На улице стояла морозная погода, и поэтому аккумуляторы от шуруповерта приходилось держать в кармане, чтобы не замерзли. Но аккумуляторы-то литиевые, они не любят холода. При открывании дверей некоторые части некоторых брусков будут видны, и поэтому решили сразу шлифануть от черноты и от, ну, короче, чтобы красивее было. Ну вот, понадобились и эти брусочки 50 на 60, которые... Это нужно, чтобы сверху и снизу декоративные выступы сделать. Ну, в общем, вначале, наверное, видели рисунок. Вот там видно эти выступы. Бруски были сырые, я их высушил дома на батарее. И вот начали собирать дальше. Да. Сейчас немножко. Что, закручивал? Угу. А, видишь, надо. Ввели данные в специальную программу, и эта программа нам уже, как называется, раскрыла, да? Раскрой, Раскрой сделай. сделала. Чтобы голову не ломать, вот получается 1,5 листа, даже чуть меньше уйдет. Утвердил даже, попало. Так, это что не было? Которая Не знаю. нижняя была. Если у нее передний край ровный, то верхний. Если не ровный, то нижний.
это будет лезть. Так, сейчас сюда еще выпилим столешницу. И полочки. И 2 полочки еще. Ладно, пилим. Стенки топки решили закрепить на шканты. Бруски декоративные решили крепить на такие вот саморезы, чтобы крепче держало. Стянуло? Нет. Я плохо держу. Вот тут, да. О! Стянуло? Нет? Там какой-то мешает что-то. А, стянуло все. Наконец-то занесли домой. И уже будем доделывать дома. А то на улице холодно, замерз как цуцик. Дома хоть в тепле. Будем сейчас доделывать. Че делаешь? Приклеиваю. А, клеем намазал и держишь, да? Да. Вот так красиво так получается. Там уже вон угли у нас горят. Протопили уже. Угольки одни остались. Вот ноги грею возле камина. Еще кресло-качалку надо будет потом сделать. Вот здесь еще сейчас надо. И ну, тут еще топку надо обложить. Напилил такие брусочки из пеноплекса. Ножом углы срезал. И как морковку чистить такими вот движениями. Сделал так, чтобы не гладкое было, шершавое. И надо все так сделать. Вот как это тут. Изготовление кирпичиков идет. Я не понимаю, Да? что внутри делают. Ага. Это для внутренней отделки этой топки, да? Да. Угу. А здесь Егор изготавливает дрова. Да, Егор? Угу. Вечные дрова, которые не сгорят никогда. Ну вот и все. Завершили строительство камина. Ну, почти завершили. Так, сейчас включу еще это. Огонь включил вот. В общем, тут по плану еще дверки должны открываться вот с боков. А тут ящик должен выдвигаться. Но это... Фурнитуры пока нету. Надо будет по магазинам прокатиться, найти. И тогда уже будет все точно сделано. Там вот вместо огоньков, вместо угольков, это гирлянду положили. Вот она. Можно выключить, можно включить, можно разные цвета. Дискотека. Так, еще режим тут можно поменять. Ну, в общем, вон, тут том. Так, вот зеленый, вот красный. Можно убавить
Так, что еще рассказать-то? Вот про этого оленя, как он, Алексей? Леха. Попозже расскажу, там он как чуть-чуть не доделан еще, рога вон немножко. Тоже покажу, как делали. Сегодня про камин. В общем, здесь... Это как называется, Юля? Панель декоративно-пластиковая. Декоративно-пластиковая панель. Отклеили. Это потолочная плитка. И вон там в топке тоже потолочная плитка. И самая дешевая. Вырезали это как кирпичики и приклеили лицом к стене. Попой сюда. В топку. Че, нормально получилось. Потом покрасили это все. Красиво. Ну, наверное, все. Сейчас попробую еще открыть. Тут типа выдвижной ящичек должен быть еще. А дверь вот на этом саморезе держится. Открутите и тоже отвалится. Так как там шарниров еще нету. Вот и все. Подписывайтесь на канал. До свидания.